Вчера мы говорили и завершили на Лоте, которого взяли в плен. Yeah. Или как? Basically, there were some kings from the east. В основном были цари с востока. That fought some kings that were around the Dead Sea area. И другие цари, они всегда проводили войны свои в районе Мертвого моря. And Lot just got caught in the middle of it. А Лот попался прямо между ними. And so Lot got captured. And remember, I said that that's frequently what happened as a leader. You would have to go pick up after the problems, help fix the problems that your people got into. И поэтому то, что происходит с лидерами, вы должны потом исправлять все те проблемы, в которые попали ваши люди. And so he did. Что и случилось с Лотом? Now in Genesis 14, в 14 главе Бытие, as Abraham comes back, he has fought these kings and he's defeated them. После того, как Авраам сражался с этими царями, он их поразил. He has rescued Lot. Он спас Лота. And as he is returning, и когда он возвращался, it's interesting, two different kings come out to meet him. Интересно, что два различных царя вышли, чтобы встретить его. One of them was the king of Sodom. Один из них был царь Содома. And he was one of the losing kings and Abram had to rescue Lot. That this is complicated. The five kings that came from the east defeated the king of Sodom, and that's why Lot was captured. Пять царей, которые пришли с востока, победили царя Содомского, и вот почему Лот попал в плен. Okay. And so now here is this king of Sodom. И вот этот царь Содомский. He hadn't helped win the battle. Он не помогал в этой войне. And in fact, Abraham had won his stuff back. И даже так получилось, что Авраам должен был забрать свое имущество обратно. But he comes out to meet Abraham. Oh, you've got my stuff. Но он приходит к Аврааму и говорит: «Слышь, ты тут мои вещички забрал». Then there's this other king that we don't know a lot about. Затем тот второй царь, о котором мы не очень много знаем. His name is Melchizedek. Мелхиседек. He was the king of Salem. Который был царем в Селоме. Yeah. Салима. In the New Testament, we learn that Yeshua is like Melchizedek. И из Нового Завета мы узнаем, что Иешуа похож на Мелхиседека. And it's very interesting. Look at Genesis 14:18. Откройте Бытие 14:18. 18:14. 14:18. 14:18. Melchizedek, the king of Salem, comes out and greets Abram, and it says he was the priest of God Most High. И Мелхиседек, царь Салимский, вынес хлеб и вино. Он был священник Бога Всевышнего. And Melchizedek blesses Abram. И Мелхиседек благословляет Авраама. That's pretty awesome because Abram is recognizing Melchizedek as his superior because he's receiving the blessing. И интересно, что для Авраама Мелхиседек стоит выше, поскольку он принимает его благословение. And then Abram tithes to Melchizedek, gives him a tenth of what he's spoiled. И затем Авраам дает Мелхиседеку десятину из своей добычи. Now, just a little insight for me. Это небольшое наблюдение мое. There are some New Testament believers. Что есть некоторые новозаветные верующие. That would tell their church members. Которые бы сказали своим членам своих церквей. That a New Testament believer does not need to tithe. Что верующий Нового Завета не должен давать десятину.
And they would say, because tithing goes back to the law of Moses. И скажут, что десятина относится только к Моисееву закону. I disagree with that because of this. И я не согласна с ними из-за этого места. We see Abraham tithing. И мы видим, что Авраам дал десятину. Long before Moses. Еще задолго до Моисея. And he gave him a tenth. So we encourage our people to tithe. Поэтому мы говорим нашим людям давать десятину. We even taught our children to tithe. Мы даже научили своих детей давать десятину. I don't know what they do in Ukraine, but in the United States, we give frequently a family would give a child what would be called an allowance. И очень часто у нас в Штатах мы даем карманные деньги детям. And that is for that child to manage. И в его распоряжение, как он хочет ими распорядиться. He might have to buy his lunch money. He might, you know, Christmas presents. That would be out of his allowance. То ли он себе будет покупать обеды, то ли какие-то рождественские подарки. Even when our children were very young, и даже когда наши дети были еще очень маленькими, we taught them to tithe. Мы научили их давать десятину. Because that, for us, that is a principle that goes back to Abraham and Melchizedek. Поскольку для нас это тот принцип, который еще восходит до Авраама и Мелхиседека. And it's interesting to me that my son was so committed to the idea of tithing. He saw it worked in his life. И интересно, что мой сын, он очень посвящен этой идее, это идея десятины, что он это делал всю свою жизнь, и он видел, как это работает. That even when he wasn't walking with the Lord closely, he still tithed. И даже когда у него не были очень близкие отношения с Богом, он все равно давал десятину. And so it goes back to Abraham. Поэтому это восходит еще к временам Авраама. Now, as soon as that happens, the king of Sodom is like, let me have my people back, you can keep the stuff, you can keep the goods. Как только это произошло, Содомский царь говорит, возврати мне моих людей, оставляя себе все мои вещи. Now we know about Sodom. И мы знаем про Содом. This was not a good king. Это не был очень хороший царь. Melchizedek was the king of peace. Мелхиседек был царем мира. And the king of Sodom was the king of everything Sodom stood for. А царь Содомский был царем всего того, что делали содомляне. And look at Abram's response in verse 23. И посмотрите на ответ Авраама в 23 стихе. He said, I'm not taking anything that's yours. I don't want a thing. Take the people, take the stuff. I don't want your stuff. Не хочу я ничего твоего брать, ни людей, ни вещей, забирай всех и все, уходи, не надо мне это ничего. That's a good way for us to be. Вот такими же должны быть и мы. Remember, we talked about it yesterday. Abram was so convinced in God's ability to bless him. Как помните, мы вчера говорили, что Авраам был настолько уверен, что Бог может благословлять его. So and both of these responses of these two kings, that's what we see. И вот мы видим два этих отклика двух царей. With Melchizedek, he's saying, "Okay, I am so convinced in my ability of for God to bless me. Here, you can take a tenth of it." Когда с одним царем, с Мелхиседеком, я так знаю, это Авраам думает, я так знаю, что Бог благословит меня, он способен это сделать, что вот забирай десятую часть себе. And on the other hand, with the wicked guy, и с другой стороны, с тем плохим парнем, he says, I am so convinced of God's ability to bless me, I don't need your stuff. Настолько уверен, что Бог может благословить меня, что не надо мне твои вещи. We want to be that way. И мы таким так же хотели бы быть. That way, when people come trying to persuade us with stuff, и когда люди будут приходить, пытаться нас переубедить, каким-то барахлом.
we're like, no, we don't need, I need God, I don't need you. Ну, не надо мне это все, мне что, все, что нужно, Бог, мне не надо ваше. I believe that that's one of the places where the deceitfulness of riches can come gets in our heart. Я верю, что это один из тех моментов, когда обман богатства вступает в действие. Because we're not really believing in God's ability to bless us. Из-за того, что мы, может быть, на самом деле не верим в благословение Бога нас. And sometimes it's not that we don't believe in God's ability to bless us. И иногда это даже не то, что мы не верим, что Бог не способен, верим, что Бог не способен нас благословить. It's we believe that we are so wrong that God can't bless us. Again, how is it? It's me. I'm so messed up that God can't bless me. Или же мы верим, что я такой плохой, я такой никчемный, что Бог не будет благословлять меня. That's not true. Это неправда. Abraham was not perfect. Авраам не был идеальным. God still blessed him. И Бог все равно благословил его. Well, and we'll get to why. И мы сейчас поймем почему. The why we see it right here in Genesis 15, verse 6. И почему именно в 15 главе 6 стихе Бытия видно. And this phrase is quoted, I think, 3 times in the New Covenant, New Testament. И кажется, этот стих, эта фраза повторяется 3 раза в Новом Завете. Talking about Abraham, and he believed in the Lord, and it was accounted to him for righteousness. Он поверил Господу, и это было вменено ему в праведность. You need to know it. Вы должны знать это. You need to tell your people that you're taking care of. И of what? Well, they need to communicate to the people that they are that they're ministering to that it's not about what we do. It is about the fact that I believe in God. I am believing in Jesus. Вы должны передать своим людям, тем, кому вы служите, что все это не связано со мной, не сконцентрировано на мне, но на том, что я верю в Иисуса, я верю в Бога. That's why he can bless me. Вот почему он может благословить меня. Because I believe in him. Потому что я верю в него. He can bless me because I believe in him, not because I do it right. Он может благословить меня, потому что я верю в него, не из-за того, что я поступаю правильно. I don't do it right most of the time. Потому что чаще всего я делаю все неправильно. My heart is good. Мое сердце хорошее. But my ability isn't so good. Но мои способности не такие уже хорошие. But I believe him. Но я верю в него. So you need to know that. И вам необходимо это знать. And that's what you need to tell your people. И это то, что вы должны говорить своим людям. God can bless you if you're believing in him. Бог может благословить тебя, если ты веришь в него. Now, the beginning of Genesis 15, God is taking his promise to Abraham, or Abram, one step further. И в 15 главе Бог раскрывает следующий шаг своего благословения Аврааму. Would you read verses, let me see, let's take it to 1 through 6. 15 глава, 1-6 стихи. «После сих происшествий было слово Господа к Аврааму в видении сказано, «Не бойся, Авраам, я твой щит, награда твоя весьма велика». Авраам сказал, «Владыка Господи, что ты дашь мне? Я стою с бездетным, распорядитель в доме моем этот Елиезер из Дамаска». И сказал Авраам, «Вот ты не дал мне потомства, и вот домочадец мой, наследник мой». И было слово Господа к нему, и сказано, не будет он твоим наследником, но тот, кто произойдет из чресел твоих, будет твоим наследником. И вывел его вон и сказал, посмотри на небо и сосчитай звезды, если ты сможешь счесть их. И сказал ему, столько будет у тебя потомков. Авраам поверил Господу, и он вменил ему это в праведность.
Okay, God said, comes to him. First thing that God does, he's like, don't be afraid. Первое, что Бог говорит ему, не бойся. Don't be afraid. Не бойся. And then look, he says, Abram, I am your shield. А потом говорит, Авраам, я твой щит. Sometimes, as believers, we get confused and we start thinking we have to defend the faith. Иногда мы, как верующие, запутываемся и думаем, что нам нужно защищать веру. We get to thinking we have to defend God. И мы думаем, что нам нужно защищать Бога. What is he saying here? Что он здесь говорит? God defends me. Бог защищает меня. He's God. He doesn't need my defense. Он Бог, ему не нужна моя защита. My puny little defense. My tiny little defense. Моя малюсенькая, маленькая защита. He defends me. Он защищает меня. You know, in the New Testament it talks about the armor of God. Как вы знаете, в Новом Завете говорится о всеоружии Божьем. What is your shield? Какой ваш щит? It's faith. Это вера. It's a faith. Faith defends me. I don't defend the faith. Вера защищает меня, а не я защищаю веру. We need to get that really clear. So, and look what else. И что дальше? He says, don't be afraid, I am your shield, your exceedingly great reward. Я твой щит, награда твоя весьма велика. God is the prize. Бог это есть, этот приз, это награда. His presence in my life is the prize. Его присутствие в моей жизни это награда. His presence in my family is the prize. Его присутствие в моей семье награда. It's not the new car. Это не новая машина. Or any of the stuff that we might think of as being the prize. Или же другие вещи, которые мы можем счесть как наградой. Награду. His presence is the prize. Его присутствие вот награда. And we need to see that accurately. И мы должны это очень четко видеть. Otherwise, sometimes we feel like we're losing. Иначе же мы будем чувствовать себя неудачниками. When we're not losing. В то время, когда на самом деле у нас нету неудачи, мы не проигрываем. If we have the sense of his presence with us. Если мы ощущаем, если мы знаем, что его присутствие с нами. And his presence is available to us. И оно доступно нам. Where there are two or three gathered in my name. Где двое-трое во имя мое. I'm in the middle of you. То я среди вас. When I came in this morning, several of you were over here worshiping and praying and seeking God. Когда я вошла сюда в комнату утром, то несколько вас здесь стояли, поклонялись, молились. His presence was here. Его присутствие было здесь. I sensed it as I walked in the room. Я почувствовала это, когда вошла в комнату. That's the prize. Это награда. That's the prize. Это награда. That in a small room, in a small school, in a small city, a part of the planet. In a small room, small school, part of the planet, some people can get together, and God comes. Небольшая комната, небольшой городок, небольшая школа, и независимо от этого Бог приходит. That's the prize. И это награда. Okay, and then Abram tells him, like, okay, look, here's the problem. I don't have any children. Затем Авраам говорит Богу, послушай меня, тут одна проблема одна есть, у меня детей нету. You told me all this great stuff. My descendants are gonna, you know, inherit. I don't have any children. И ты сказал, что там мои потомки наследуют все, но у меня же детей нету, вообще нету детей. And he said, actually, I think it was a servant that had been born in his house was gonna inherit all of his stuff. И вот этот слуга, наверное, он родился в его доме, и он получит все наследство себе. And God said, no, no, no. И Бог говорит, no, no, no. This guy is not going to inherit. You are going to have a son out of your own body. Не этот парень наследует все твои имения, а тот, кто произойдет из твоих чресел. And Abram believed him. И Авраам поверил ему. Then he goes in.
God has him bring him these animals. Has Abram bring these animals. И затем Авраам принес животных. Now, are you guys familiar with a blood covenant? Вы знаете, что такое кровный завет? Знаете, не знаете? Okay. So, basically, that's what's happening. Abram cuts all these animals up, lays them out according to the pattern it would be. Авраам разделывает всех тех животных, ставит по той схеме, тому образцу, который должен быть. И затем, что происходит? Look at verse 11. В 11 стихе. The vultures came after the animals. И налетели хищные птицы, стервятники, на трупы. There are going to be places in your life and my life where we get the sacrifice ready. We are so in tune with what God is saying. We're saying yes. И так же само в вашей, моей жизни. Мы принесли жертву, готовы принести жертву Богу, говорим Богу «да». And here comes the enemy. И вот приходит враг. The vultures. Стервятники. Abram waved them away. И Авраам разогнал их. There are times where I have to say to the enemy, get away from my promise. Иногда я говорила врагу, отойди от моего обетования. И затем те слова, которые Бог говорит Аврааму, они не просто такие радостные. In verse 12 it says, horror and great darkness fell upon Abram. Но в 12 стихе напал на него ужас и мрак великий на Авраама. Now, read verse 13. God is talking. В 13 стихе Бог говорит. Read 13 and... 13 стих. 13 to 15. До 15-го. «Сказал Господь Аврааму, знай, что потомки твои будут пришельцами в земле не своей, и поработят их, и будут угнетать их 400 лет. Но я произведу суд над народом, у которого они будут в порабощении. После сего они выйдут с большим имуществом. А ты отойдешь к отцам твоим в мире и будешь погребен в старости доброй». That's what happened. Вот что произошло. Some of the promises we get are pretty awesome. Некоторые обетования от Бога очень такие грандиозные. So before the children of Israel went into captivity, God had already told them this is going to happen. И до того, как израильский народ попал в плен, Бог это уже сказал Аврааму. We need to know that God is not ever surprised. И мы должны знать, что Бога никогда ничем не удивишь. He knows what is going to happen in Ukraine tomorrow. Он знает, что произойдет в Украине завтра. He knows what's going to happen in Iraq tomorrow. Что произойдет в Ираке завтра? I don't have a clue. I don't know. Нет ни малейшего представления, ни малейшей идеи. God knows. Бог знает. He is not ever surprised. Его никогда ничем не удивишь. Для него нет никаких сюрпризов. That's important to communicate to your people. И это также важно передать вашим людям. It's important to communicate to yourself. Важно, чтобы вы сами поняли это. Wake up, Karen. God's not surprised. Карен, а ну-ка проснись. Для Бога же сюрпризов-то нету. Might have surprised me. Возможно, это для меня сюрприз. But it didn't surprise God. Но Бога это не удивило. And sometimes when you get a prophetic word, иногда, когда вы получаете пророческое слово, and you're trucking along, or you're moving along, progressing along, и вы идете, движетесь дальше, прогрессируете, and then something bad happens, и затем происходит что-то плохое, and you think, oh no, и вы говорите, о нет, God's word isn't gonna, can't happen now, Божье слово сейчас не произойдет, не случится. Yes. It can. Yes, it will. Да, оно может воплотиться, и да, оно воплотится таки. God knew before he gave you the prophetic word, he knew whatever this was going to happen. И до того, как он дал вам пророческое слово, он знал, что произойдет то событие в будущем еще. Calm down. Успокойтесь. Believe God. И верьте Богу. Now we do see here, it's an awesome picture.
God actually, in a blood covenant, the two parties that were making the covenant would walk between these cut pieces in a like a figure eight. Угу. И интересно, что эти два участника этого завета должны были пройти между этими трупами, жертвоприношениями, совершая число 8 по как фигура восьмерка или бесконечность по восьмерке. For instance, let's just say we have our pieces of, you go over there, okay, now face me, and then you've got your повернись pieces ко like мне, this. И then перед нами стоят наши части, we walk past each other, и мы проходим друг друга, and come back. And then we cross. Затем мы пересекаемся, and so we have just walked between the pieces of meat, и таким образом мы прошли между этими частями мяса. And what we are saying is, и то, что мы хотим этим сказать, we are so bound together, мы настолько связаны друг с другом, that if we break covenant, что даже если мы разобьем завет, it, we're going to be as dead as those animals. Мы будем такими мертвецами, как и эти трупы животных. Abram's asleep. Авраам заснул. God keeps both parts of that covenant. И Бог исполняет и свою часть завета, и в противоположную сторону. All Abram did was believe. Все, что Авраам сделал, просто поверил. That's the covenant we have with Yeshua. Такой же завет у нас с Иешуа. He did all the work. Он сделал всю работу. All we have to do is believe. Все, что нужно сделать нам, это поверить. That's so important. We can't add anything to it. We just believe. Вот что очень важно. Мы ничего не можем добавить своего. Нужно только поверить. Yeah. Good. Awesome. Okay. Good job. Wonderful experience. Abram has just seen something none of us have seen. Хорошо, молодец, Авраам. Авраам видел то, что никто из нас раньше не видел. Now everything's going to be fine in Abraham's life now. А теперь в жизни Авраама наступят только замечательные времена. Все будет очень легко. No more mistakes. Никаких больше ошибок. Baloney. How do you say baloney? What is that? It's a forget about it. Of course there's going to be mistakes. Look at chapter 16. Забудьте об этом всем, конечно, будут ошибки, только посмотрите на 16 главу. God said, Abram, you're going to have children out of your own body. Бог сказал, что Авраам, у тебя будут дети из твоих чресел. Now Sarai. И вот Сара. She decided to give him her maidservant Hagar. Она решает дать Аврааму свою служанку Агарь. I can imagine the conversation going on between Abram and Sarah. Только можно представить себе разговор Сары и Авраама. God said he was going to give me a son out of my own body. Бог сказал, что даст мне сына, даст мне детей из моего тела, от моих чресел. But he didn't say he was going to give you a son out of my body. Но же не сказал, что он даст тебе детей от меня. Why don't you take my maidservant Hagar? А почему бы тебе не взять мою служанку Агарь? That way it would count as my child. Тогда этот ребенок станет моим ребенком. And we can have the child. We can keep God's promises that way. И получается, Божье обетование исполнится в нашей жизни. As if God needed her help. И что, Богу нужна была ее помощь? I do the same thing, and so do you. Я поступаю таким же образом, так же и у вас получается. He doesn't need our help. Ему не нужна наша помощь. What does he need? А что ему нужно? Our belief, наша вера, and our obedience. И наше послушание. Quit trying to help me. Да хватит мне уже помогать. Just obey me. Просто слушайся меня. And wait. И жди. Until I tell you what to do.
пока я тебе не скажу, что надо делать. Have you ever had that experience where you're trying to do something and you have someone trying to help you? Было ли у вас такой опыт, когда вы делаете что-то, а тут вам лазят, начинают вам помогать? Stop! Да хватит уже! Don't you know that that's how God is? Stop trying to help me. То же самое с Богом. Хватит помогать мне. We're gonna make a mess. Поскольку у нас будет обязательно мы какую-то халепу попадем. Now I have never made a mess as big as Abram's. И у меня не было никаких больших проблем, как у Авраама. Ishmael. Измаил. So. That Abram goes along with it. Abram goes along with it. И все-таки дальше они идут. And so, Авраам. And so Hagar gets pregnant. И Агарь забеременела. And Sarah gets jealous. И Сара начинает ревновать. Any honest woman would tell you that's what's going to happen. Любая честная женщина скажет вам, что это должно произойти. It doesn't make sense, but that's the way women work. Ну, это непонятно, но так как это то, как устроены женщины. And so Sarah is making. She's not Sarah yet. She's Sarai. Is making Hagar's life miserable. И Сара сделает все, чтобы докучать Агаре. Now we don't know. Hagar might have been a little bit, what would be the word, proud towards her mistress. Ну, мы не знаем, возможно, Агарь была немного горделива по отношению к своей госпоже. I'm getting pregnant. Я забеременела. So the problem must be you. Поэтому проблема в тебе. It's not Abram. Это не Авраам. It's you. Это в тебе проблема. I mean, you can imagine. Представьте себе. So, you know, there was this conflict. Этот конфликт. Hagar ran away. Агарь убегает. And the angel of the Lord found her. Ангел Господень нашел ее. And basically gives an awesome promise for her son. И что он делает? Он дает замечательное обетование для ее сына. And so God sends her back to Abram's household. И Бог отсылает ее снова обратно к дому Авраама. В дом Авраама. Небольшой урок в этом для меня. Even when it's difficult, don't run away. Даже если трудно, не убегайте. There will come a time where God is going to release Hagar. Будет время, когда. Where he's going to release her, he's going to say, "Now it's time for you to leave." Come back. Leave Abraham's household. Будет время, когда Бог скажет Агаре, уходи из дома, оставь домашних. The timing is important. Timing is important. Но важно очень время, когда нужно это сделать. Don't leave before God is saying leave. Не оставляйте, не уходите до того, как Бог вам это скажет. Okay. Abraham is 99 years old. Дальше. Аврааму уже 99 лет от роду. When this whole thing started, he was 75. Когда только началась вся эта история, ему было 75 лет. 25 years, no children. 25 лет прошло и никаких детей. Except for Ishmael. Кроме, конечно, Измаила. And God said that's still not it. И Бог сказал, ну это не он. Okay, God shows up again. И снова Бог является. Now, here's the thing. When God shows up and talks to Abraham. See, they'd already cut the covenant. One of the things when you cut a covenant is you exchange names. И во время заключения завета что происходит? Вы обмениваетесь именами своими. There's a remnant of that in Western culture in the wedding ceremony where the bride takes the groom's name.
все еще остается остатки этого обычая в восточной культуре, когда bride is her, she, когда невеста берет имя жениха себе. This is part of this covenant that God cut with Abraham. И это также часть того завета, который заключил Бог с Авраамом. Abram became Abraham. И Авраам становится Авраамом. Which is part of even Yahweh, the breath of God. И это даже часть звуков, часть слова Яхве. And even today, we refer to the Lord God Almighty as the God of Abraham. И даже в наше время мы обращаемся к Богу как к Богу Авраама. They exchanged names. Они обменялись своими именами. And it God said over and over, it is an everlasting covenant. И Бог повторяет снова и снова, это вечный завет. He's still in covenant. Он все еще находится в завете. And as a Gentile believer, и как языческий верующий, I have been privileged to enter into the covenant, but it is because of it's I've been grafted into that covenant. Но это только привилегия для меня быть привитой к этому завету. And so, and Sarah is now, or Sarai is now Sarah. И Сара стала Сарой. Okay. Here's the thing too. It's time for the sign of the covenant. The sign of the covenant. Sign. The symbol. Время знамению завета, символу завета. That was circumcision. Это обрезание. That was a sign of this covenant. Это знамение, это символ этого завета. Now, as a female, I can't completely relate to how it would have felt for a 99-year-old man to be circumcised. Мне бы трудно представить себе, как это было для 99-летнего мужчины. But it seems to me that that would be that you are Abraham is put in a very vulnerable position. Но для меня это очевидно, что Авраам оказался в очень уязвимом состоянии. And he is acknowledging once again God's right to run things. И снова он признает Божье право, чтобы Бог управлял всем. And it became, I mean, there will be times like later we'll talk about David. This when a Jew would talk about someone being uncircumcised. И как мы знаем, что позже, когда евреи говорят о каком-либо необрезанном. That meant he's outside the covenant. То это значит, что тот человек за пределами завета, он не принадлежит завету. And it's all about this covenant. God, I'm going to give God everything I have. He gives me everything He has. И все сосредоточено на этом завете. Я буду давать Богу все, что есть у меня. Бог будет давать мне все, что Его. That is a covenant. Это завет. Everything that the two parties own now they can share. И все, чем владеют эти обе стороны завета, могут делиться теперь. When I married my husband, когда я вышла замуж за моего мужа, everything he had was mine. Все, что было его, стало моим. I have a checkbook. У меня была банковская чековая книжка. Everything I have, все, что было у меня, стало его. Now, I got a better deal. Мне выпала хорошая часть сделки. Because I didn't have much money. Поскольку у меня не было много денег. He had all the money. У него были все деньги. Now we have all the money. А теперь у нас все деньги. That's how it works with God. Вот каким образом это действует и с Богом. If I need something, если мне нужно что-то, God is obligating himself. He chose to obligate himself to meet my needs. Бог обязал себя, он принял такое решение, чтобы восполнить мои нужды. Over and over he told us, I'm going to meet your needs. Снова и снова он говорит нам, что я восполню твои нужды. All the blessings of Abraham are ours in Christ. Все благословения Авраама также и наши во Христе. Awesome. So they all get circumcised. Now Isaac's not born yet. Они все обрезались, Исаак еще не был рожден к тому моменту. Okay, we're on to chapter 18. 18 глава Бытия.
Okay. Now the Lord appears to Abraham, and it's an interesting way he appears to him. Abraham, in verse 2 of chapter 18, и Бог явился Аврааму, и это интересно, как он явился ему, это во втором стихе. The Lord appears and Abram sees three men. Господь явился, и Авраам видит трех мужей. Now we learn when we get over to chapter 19. И мы также узнаем, что из 19 главы. Two of these are angels. Двое из них это ангелы. So it's the Lord and two angels that show up to visit with Abraham. Это Господь и двое ангелов, которые явились, чтобы говорить с ним. This is so dear of God. И это очень так ценно, что Бог делает. He could have hadn't given Abram another vision. Бог мог дать Аврааму еще одно видение. He could communicate any way he wanted to. Он мог передать ему слово любым образом. He chose to come have supper with Abraham. Но Бог решил: приду к Аврааму и поужинаю с ним. That's how God is. He wants to be intimate with us, to have fellowship. Бог такой, он хочет быть с нами рядом, быть, иметь близость с нами. And I want to make sure I find it. Oh, see, I passed it up. Back up to verse, chapter 17, verse 17. 17 глава, 17 стих. When God is telling Abraham again that your wife Sarah is going to have a baby, it says in verse 17. Когда Бог сказал, что твоя жена Сара родит ребенка, там сказано в 17 стихе. It says Abraham fell on his face and laughed. Пал Авраам на лице свое и рассмеялся. Because it was just fantastic. Это фантастика. Это что-то из разряда фантастики. I'm 99. I forget how old she is, but she's old. Мне 99 лет. А сколько ей лет, я даже не помню. Но она старая уже. Now, when God shows up in chapter 18. И когда Бог снова является в 8 стихе, в 18 главе. And he says this again, your wife Sarah is going to have a baby. И говорит, что твоя жена родит ребенка. And verse 12, Sarah laughed. 12 стих 18 главы, Сара рассмеялась. Now I noticed that there is a difference in 17:17 and 18:12. И я заметила то, что эти стихи 17:17 и 18:12 в книге Бытия. What I noticed is Abraham fell on his face and laughed. Я заметила, что Авраам пал на лицо свое и рассмеялся. Sarah just laughed. А Сара просто рассмеялась. Now to me, and I'm not a Bible scholar. Я не библейский теолог. So I can't say for sure. Поэтому я не могу сказать с такой уверенностью. But what makes sense to me is that Abraham was worshiping and laughing. То, что я вижу, Авраам поклонялся и смеялся. And Sarah was not believing and laughing. А Сара не верила, и она просто смеялась. There are times where God tells you something and you believe him, but it's like this is so funny. Иногда Бог что-то скажет вам, вы ему верите, но это просто такое смешное. If we ever will get in on the joke, life is funny. Если когда-либо мы поймем какую-либо шутку, то шутка такая, что жизнь смешна. Sometimes the way God works is funny. Иногда то, как действует Бог, это так смешно. And I think Abraham was laughing and worshiping at the same time. И я думаю, что Авраам смеялся и поклонялся одновременно. Sarah, I think she was just going, right, sure. А я думала, что Сара, например, I'm gonna have a baby. Да, конечно, у меня ребенок sure. будет. Конечно. That's yeah. There's a difference. Есть разница. And And this is the place. Is anything too hard for the Lord? Again?
Is this anything too hard for the Lord? Есть ли что-либо трудное для Бога? Nothing. Ничего. Nothing. Of course, and then when they say, "Hey, Sarah was laughing." И затем потом, когда Сара смеялась. She's like, "No, I didn't laugh." Сара, ты смеялась? Нет, я не смеялась. If I were God, если бы я была Богом, I'd say, okay, я бы сказала, хорошо, хорошо, тогда никакого ребенка ты не получишь. If that's the way you're gonna act, если ты так будешь так вести себя, иди в свою комнату. Isn't it good I'm not God? Хорошо, что я не Бог, не так ли? Because God just said, I know, but you're gonna have the baby anyway. Бог сказал, ну я знаю, но все равно у тебя будет ребенок. And then we take this quick little detour in Abram's life. И в этом нашем небольшом туре по жизни Авраама. Because God says, I can't do what I'm getting ready to do to Sodom and Gomorrah without telling Abraham. Бог говорит Аврааму, я не могу совершить эти свои дела, свой суд над Содомом и Гоморрой без того, чтобы сообщить об этом Аврааму. Он же мой друг. So he tells him, он рассказывает ему. И то, что очень замечательно, Авраам начинает торговаться с Богом. What does he start out with? С чего начинает? 50 righteous? 50? Ты что, собираешься разрушить город? Okay. Ты что, неужели ты разрушишь, когда там 50 okay, праведников? We'll ладно, давай на 50 okay. Остановимся. What about 45? Нет, давай 45, 45? давай 45, okay, нет. Okay. Хорошо, нет. Begins. И вот у них такой аукцион, такая сделка, торги. The main point we need to get. И самый главный пункт, самый главный момент, что мы можем понять отсюда. Когда Авраам прекратил свои торги, Abraham stopped asking before God quit giving in. Before God quit giving in. Father, I ask you to give us the ability to communicate here. Lord, this I just know this is important. So I just pray for Tatiana right now and for me that you would give me the word and you would give her the ability to hear. And we do bind the enemy off in the name of Jesus. Every spirit of miscommunication, you're broken in the name of Jesus. Okay, let's try again. Split it into two sentences. Okay. Abraham would go lower and God would say yes. Авраам все снижал количество, снижал цену, и Бог говорил «да». И затем Авраам дальше снижал количество, и Бог говорил «да, хорошо, согласен». И затем Авраам дальше говорил, и Бог говорил «да». И Авраам прекратил торговаться. Но Бог не прекратил. Авраам прекратил торговаться. Don't know why. Не знаю почему. Why did Abraham quit? Почему Авраам прекратил это? Don't know. Я не знаю. Don't know. Я не знаю. Don't quit too soon. Не прекращайте, не останавливайтесь слишком быстро. Don't quit too soon. And don't be afraid to enter into a dialogue with God. И не бойтесь вступать в диалог с Богом. If your attitude is respectful, если у вас отношения, если вы относитесь с уважением, с почтением, I believe God delights in our dialoguing with Him. Я верю, что Бог просто находит удовольствие, ему это нравится, когда мы ведем диалог с Ним. Keep your attitude respectful. Просто оставайтесь уважительными и относитесь с почтением к Нему. But God likes you to talk to Him. Но и Богу нравится, когда вы разговариваете с Ним. Okay, let's take a break. Давайте сделаем перерыв.